Героиней нашего следующего материала стала простая пенсионерка. Женщина совершенно одна живет в многоквартирном доме. В самые холодные зимние месяцы она оказалась в ситуации, когда в любой момент может оказаться на улице. В чем причина, попыталась разобраться Розалия Борисова. В совершенно пустом доме Лена Романова живет уже не первый месяц. Женщина давно уже собрала все свои вещи. Вот только идти ей некуда. Эта история началась еще в 2009 году. Суд признал дом аварийным и обязал администрацию города выделить жилье. Квартиру так и не выделили, зато последовала компенсация. На эти деньги семья должна была купить квартиру, но, как признается наша героиня, миллиона не хватило на покупку нового жилья. И тогда они решили хоть как-то облагородить старое. Сделали капитальный ремонт. Ну, на эти деньги они миллион нам выплатили. Ничего не смогли купить на эту. Никакую квартиру. И нам даже никто не сказал, что мы должны освободить квартиру. Понимаете, в чем дело? Вы знаете, было бы куда мне идти, я бы собралась да ушла. Мне даже идти некуда, понимаете? Я вообще одна осталась. У меня, видите, вон вещи, что творится, все как сложилось. Мне даже вывести вещи некуда. Я вот сплю вот здесь, боюсь, потому что не такая ситуация, я вообще... В таком страхе она встретила и Новый год. И сейчас каждую минуту прислушивается и ждет. Только непонятно чего. Помощи или момента, когда она окажется на улице. Так как женщина проживает по социальному найму, ей по жилищному законодательству должно быть предоставлено другое жилое помещение, которое не будет ухудшать ее нынешнее положение. То есть это не говорит об улучшении жилищных условий и не говорит об ухудшении их. То есть это должно быть более-менее равнозначное жилое помещение, но не также подлежащее сносу. Но в ДЖО готовы предоставить лишь временное жилье. К сожалению, администрация вовремя данную ситуацию не выявила, и на сегодняшний день из-за того, что возник спор по этой ситуации, мы были вынуждены обратиться в Якутский городской суд с требованием об отмене решения суда по иску прокуратуры по вновь открывшимся обстоятельствам. В ближайшее время будет назначено судебное заседание по рассмотрению данного заявления. Данный спор будет решаться в судебном порядке. Сейчас началось судебное разбирательство. Наша героиня сегодня так и живет в своей квартире совершенно одна и ждет решения ее судьбы. Розалия Борисова, Дмитрий Сергачев, НБК Саха, Якутск.